Прогуливаясь по горному плато, случайно набрел я на куртинку дикой сливы, терна. Это вот прародительница всех культурных сортов. Посмотрите, какое изобилие в этом году, какой урожай. Прямо он зашкаливает. Не каждый год такой урожай можно видеть. Хорош и для наливок, и для настоек, для варенья, для повидла, для джема. Вот это ягодка такая небольшая, неказистая, но очень вкусная. Немножко терпкости, сладости достаточно в ней. И очень много пользы. Витаминов хоть отбавляй. Посмотрите, какая прелесть.